Как вы ощущали на себе давление со стороны Каспарова? Правда ли, что в зале, когда вы играли, по-моему, в зале Чайковского, да, в Москве? О, ну это вам Тофика Дадашева надо позвать, и он вам расскажет. Правда ли, что люди, как сейчас говорят, кавказской национальности, после каждого вашего хода начинали дикий кашель в зале? Это было? Во время критических партий было, да. В 1985 году последняя партия. Просто начинали кашлять? Да. Много людей? Да. И даже Евгений Михайлович Тяжельников был, случайно оказался на инструктаже среди зрителей, там где-то в одном из помещений. То есть их инструктировали? Да, инструктировали, что им надо делать, что когда Каспаров думает, то надо молчать, а когда Карпов думает, можете покашлять. И ничего нельзя было с этим сделать? А что можно сделать? Ну, если народ простудился.